О, смотри, вот, смотри. О. А говорят, когда вода прибывает, рыба не клюет, да? Еще как клюет. Так что есть правила, есть исключения. Вот смотри, как весело стало им. Веселуха. Красавец. Оп, не попал. Тащишь? Закинешь моего тоже потом? Госстандарт, да? Ну такой хороший стандарт нет, слушай. Зимой бы таких на зимнюю, да, подергать? Это сказка была. Не, мы с Иваном Григорьевичем раз попали, поймали 222 окуня, целая корыта было. Это вот такие же были? Да? Попали. На Печоре, кстати, протоки тоже. 10 декабря. Закинул, да, моего? Да. 10 язей даже попало, ну, таких некрупных. И 222 окуня. Вот эта черная корыта, помнишь у меня? Угу. Вот, есть. О, полное было, с горочкой. Грубо говоря, литров 40 было. Примерно вот, это зимой вот 2 двадцатки примерно такие вот. Ну, для зимы это вообще очень круто. Вообще шикарные, такого не было еще, блин. Мне кажется, скоро у нас уже это, ведро второе доставать надо будет. Дай бог. Так что я не ошибся, да, что 3 ведра двадцатки взял? Блин. Сейчас скажешь и перестанешь. Нет, я же говорю, Янцикадан. Когда надо говорить. Янцикадан. Вот, о, нет. Есть, нет. Есть, нет. Да ёшкин кот. Есть, нет. Нет, это так, 3 раза надо. Есть. Все-таки на 4-й или 5-й раз он, смотри. И за ним, смотри, еще один прыгал возле, рядом с берегом, блин. Кабанчик. О. У меня стекло на камере как, нормально? Да, вроде. Снимает, которое маленькое. А то бывает, потом при монтаже только замечаю, там, допустим, капля воды, потом все размывает. Такая же фигня. 4 раза взял, но не взял. Поэтому. Ну-ка покажи еще раз камеру. Сейчас я лучше руку уберу вот так вот. И все. Главное, капли, чтобы не было. То, что она сырая, пофиг. Опа, есть. Нет. Давай. Давай. Тела. Иди сюда. Мой сладкий сахар. Шандыбан. Золотая утка. Как бабушка Анна говорила. Вольный свет. Шаламшер. Шаламшер, знаешь, что такое? Середина сердца. Если дословный перевод. А вольный свет, ну, вольный свет, это, можно сказать, по-русски, да? Золотая гора, это гора золота, блин. Это так она нас... Ну-ка, смотри, только вот туда закинул, смотри, вот. Сразу же не успела. И за ним волна идет, за этим окунем. Смотри, сколько там этого окуня, блин. Красота. Янцикадан. А говорят, при подъеме воды рыба не клюет, да? Я сегодня... Почему-то чуйка была, что это... Когда первые поклевки пошли, чуйка почему-то была, что вечерний клев будет. И не обманула. Вон, сейчас, мне кажется, раз проводка, 2 проводка, 3 проводка. Нет, смотри. Нет, смотри. Нет, смотри. Пустая? Да ладно. Пустая проводка. Все, уходим с этого места. Здесь больше не ловится. Я считаю, тоже уже 5 раз куда не берет. А, конечно, пустая, смотри. У меня он уже... Летел. Вообще пипец, надо менять уже. Он у меня уже на лягушку больше похож, чем на твистер, блин. Вон, смотри.
В общем, истрепали моего Лайки Джона. Твистера полностью. Леха дал мне вот такой твистер. Для этой джиголовки он, ну, так сказать, великоват. Как бы джиголовка нужна крупнее. Но буквально первый же запрос, вот такой вот твистерок. И сразу поклевка. А мой уже даже на твистер не похож. Там я и так лепил, он весь порванный уже. Ну, свое он наловил, дай бог. Если я скажу, штук 500 окуней поймал, несколько щук и язей, не ошибусь точно. Но все равно, видать, основную ставим мы отсюда. Ну да, у меня вообще Шандарахнули. Сейчас вот подальше попробую. Нет, вот дальше они есть. Они просто, видать, еще не успели подойти. Вот они в устье ручья, видать, стояли, да? И мы их удачно отсюда их черпанули. О, вот, видишь, дергает. Ну, крючок маленький, тут надо крючок покрупнее ставить. Они за хвост дергают, в итоге мне, наверное, они его оторвут скоро. Так, ну что, прошел дождь. Закончились поклевки. Меняем снасти. Поймали только буквально пару окуней. Как будто они не ловились так активно. Вон, что мы поймали. 20-ку, больше половины. Резво, шустро подергали. И как все хорошо начиналось, так все хорошо и закончилось. Так что сделаем такое предположение, что мы отсюда вычерпали все, что можно. Все, что есть. И пора менять место. Сейчас еще один заброс. Вытаскиваю одного окуня. И валим. Ага. Сейчас он так взял и вытащился. Все, валим без окуня. Поменял я свой виброхвост. Новенький поставил. Он реально пахнет. Чем не могу понять, но свой просто закончился. Кончился полностью. Вот у нас только окуней уже. Или еще, в общем, попробую. Опа. Поклевки прекратились. Клюнуло. Сейчас клюнуло, да? Подошли, возможно. Что, лягуху поставил? Нет? Все. Еще последний заброс. Если нет, собираем манатки и валим искать новое рыбное место. Походу мы отсюда уже все вычерпали. Нет, вот она, вот еще есть окунь. Есть еще окунь здесь. Вот он. Кто-то говорил, я не подсекаю. А как ты подсекаешь, если они за хвост дергают, а не за крючок? Ты хоть заподсекайся. Есть еще окунь в этой луже. Они вдогонку хапают. Ну заметь, да, пока дождь шел, клевало вообще на ура, да? Ну, понятно, дождей делали, закончились. Ну давай, отталкивайся. Поехали. Поехали дальше искать рыбные места, потому что день подходит к концу. Оп, есть. Бля, есть еще один. Подожди-ка. Подожди-ка, Алексей, подожди-ка. Он сказал, меня не забудьте, возьмите меня с собой. Я, правда, немного не туда попал. Промахнулся нечаянно. Бывает, да? Так, ну-ка вот здесь он был. Давай. Тыла. Не, остались только одни, осторожные. Все, поехали. Или тоже хочешь? Ну давай. Я тогда еще один разок. Вот так, подальше. Мне кажется, они вдалеке там.
В устье, которое стайка стояла, мы выдернули просто и все. Остались только осторожные. Смотрящие остались. Все толкать. На рассаду оставим. Да. Ну все. Отплываем от рыбного места с устья ручья. Спасибо, ручей. Угостил нас рыбкой. Сейчас посмотрим, что нам скажет Печора. Печора, Печора. Все, сейчас заедем в протоку и посмотрим, что нам скажет протока сегодня. Вчера она, ну, нечего жаловаться, при всем бесклёве, при подъеме воды мы без улова все-таки не остались. И на том спасибо. Посмотрим, что она скажет сегодня. Так, мы еще не заплыли в протоку. Опа, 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 опа. А уже вот такой экземпляр. Красавела. Да, золотой мой? Кстати, заметь, да, ты прав, бля. Как только сказали, что сейчас скоро надо менять ведро, поклевки прекратились, да? Конечно. Так что не будем менять ведро, пока не будут выпрыгивать. В что хочешь, начнешь верить, блин. Ох, лишь бы сейчас на середину не вынесло, блин. Немного туда, ближе к протоке, блин, не знаю. А нет, вроде заносит, да, туда? Должно занести. Был всплеск. Ну, я так думаю, язя или щуки, я не знаю, вот тут вот. Есть, да? Есть. Есть. Чуть, Поменьше. уже чуть поменьше, да? Все равно больше ладошки. 100 граммовик, чуть поменьше. Хорошему быстро привыкаешь, да? А на удочку вообще смешная, да, пошла это. Там белому 2 окушка маленьких поймали на удочку, и все, все-таки удочка это фигня. Белым гальяновым полведра. Ну да. А пофиг, какую рыбу есть, да? Пофиг. Он даже может язя зарубать одного. Ну, это я помню. Налима любит мелкого. Обожает. Я заметил, в деревне, когда он лучше выглядит. Когда зимой приезжал, он просто такой помятый был, знаешь, как будто... Так он, когда в деревне, он сыт, боится этих местных котов и сидит дома в основном. Он пописал, покакал, зашел и все. А когда он в Троицке, он там герой, он хозяин, он по девочкам шляется, там дерется, там все. Черный, побитый, покусанный, весь в шрамах, блин. А в деревне он ведет себя как кастрированный кот. Он боится, знаешь, что... Ну, местные по здоровью, да. Да, он не то, что по здоровью, он боится просто, не знаю, циклона. Ну, чуть крупнее местные там. Рыжий там кот один у соседей, у Бориса. Он его боится, блин. И быстренько пописал, покакал. Там поурчит, мяукает где-то, видать. Ну, а в Троицке он бьется просто не на жизнь, а на смерть. Он не боится в Троицке никого. Знаешь, что он дома. А тут в гостях он стесняется. Да и знаешь, что может почему? Думаю, были бы девочки в районе, он бы, может быть, дрался. А в районе одни мальчики, ни одной девочки нет, и он просто не видит смысла драться. А в Троицке у него девочки, все, он защищает свою территорию, там гуляет. Зачем драться без девочек, да? Смысл. Да, смысл. Типа, да ты. Умный кот. Хозяина пошел. Так, ну что, заехали в протоку. Вот нас потихонечку сносит. Правда, этой протокой уже назвать нельзя. Вода подскочила настолько, что все затопило. И теперь это получается уже не протока, а река Печора. Вот немножко кустиков, немножко там мелкоты. И ни одной поклевки. В общем, вот там вот на устье ручья мы нашли окуня, подергали. То ли окунь закончился, то ли клевать перестало. Но поклевки прекратились так же резко, как началось
То ли я не знаю уже, чему верить. То, что дождь прошел, под дождем ловилось. Заехали протоку и ничего. От слова совсем ничего. Ни одной поклевки. Ну ладно. Метров 200-300 проплывем. Нет, так будем что-то менять. Я говорю, каждый раз печора разная. День на день не приходится. То вода выше, то ниже. То погода такая, то всякая, то давление. И самое главное при всех этих случаях, да, умудриться найти рыбу и подстроиться к ней. И каждый раз ловится на разных местах. Вот я говорю, я уже заметил. Нет такого, чтобы ты наловил сегодня на одном месте, и на следующий день ты опять же навел на том же месте. Не бывает такого. Каждый день надо искать новые места, новые подходы. И что? Вот заехали протоку. Нашу протоку не узнать. Где было еле-еле заметное течение. Сейчас здесь бурный поток. Сносит просто с бешеной скоростью. Мы, конечно, покидаем. А, кстати, сейчас вода прибыла, там и выход есть. Ручья. Так что, а? Ручья. Ну, выход с этой протоки на речку. В принципе, можно обратно. Заехали здесь, выйдем там, да и бог с ним. Попробуем, может там на мели что-то. Хотя где здесь мель сейчас, я не знаю. Что-то такое надо, да, место найти. Заводюху какую-то или ручей. На течении сейчас рыбы нет. Вода прет. Вон как река стала. Здесь была проточка такая узкая-узкая. Сейчас как река. Фигня, короче, полная. Так, и там могут быть коряги сейчас скоро. В общем, не знаю. Лучше туда, наверное, кидай, в сторону песка. Там все-таки безопаснее. И что-то, давай не это съездим. Куда? Нанять курью здесь недалеко. Поехали. Посмотрим там, что здесь что-то делать, походу, нечего. Ну, с Богом. Надеюсь, проедем. Ну что, знаменитая нять курья. Приехали на вечерний клев. Первый заброс. Посмотрим, что нам скажет нять курья. Просто так вот решили спонтанно. Планов не было. Вон проделали сколько. О, есть поклевка. Первый заброс, есть поклевка. Так что что-нибудь да здесь мы поймаем. Размер чуть меньше. Чуть меньше. Ну, 100 граммовочки по-любому есть. Нормальный, да? Ну смотри, немного меньше, да? Меньше, чем те, да. Немного. Существенно быстрее. Но как ты говоришь, зимой такого поймать за счастье. Так что еще не все потеряно. Может быть, что-нибудь да мы еще половим. А смотри, второй заброс-то пустой. Место вообще обалденное. Ну, в августе месяце мы здесь этих окуней просто станешь на якоре с одного места, как с доильного аппарата. О, есть. О, нет, это что, зацеп? Зацеп, трава. Никуда не надо сплавляться, ездить. Якорь поставил и просто бесконечный окунь. Поклевка. Ну, такой съедобный, да? Да. Ну, размер поменьше немного здесь, чем там. Там их кто-то откормил, блин. Перешел на удочку, на малька. Уже нет. А нет, что-то идет. Щучка, что ли?
А, поверху идет. Что за рыба-то? Ну, я смотрю, не как окунь, блин. Карандаш. Это вообще карандаш. Приходи ко мне бабушкой. Приходи ко мне с дедушкой. Опа, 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 опа. Клюет, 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 клюет. Вот и удочка сработала. На малька. Так. А? На малька веселее, я так понял. Ну тут плотва есть, в принципе, тоже, но я вот так вот оставил, и она клюнула в свободном плавании. Хотя глубина здесь хорошая, а у меня всего на метр, видать, какой-то голодный окунь соблазнился. Но только почему-то один. Где повторение? В принципе, надо, наверное, добавить глубину здесь глубоко. Хотя бы сантиметров на 20 добавлю. Вот, хорош. Кому надо, находят, да? А леса же идет еще выше. О, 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 о. Но это уже не наш размер. Вторая. Это уже чуть побольше или подросла за 10 минут. А ты приходи с мамой. Появились щучки, это уже хорошо. Только что-то размер не очень. Может, покрупнее блесну поставить? Колебалку там или еще что-нибудь. Есть такое? Колебалка есть. Покидай, может, возьмем что крупнее. Сейчас я хочу вот выучить. Ладно, подождем твою маму. Подождем твою мать. Нахрен я поставлю балансирно. Блин, балансир-то без нет страничком. Мы найдем к вам подход. Здесь крючки со всех сторон. Что, ты кого-то тащишь? Щука. Давай, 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 давай. Молодец. Вот и щучка. Нас снесло, походу, оттуда, да, где мы были? Ага. В сторону реки. Отдай. Фибрик не съела. И быстро сносит, походу. Мельче и мельче становится. Ну, на косу выносит. Ты это проводку или на вертикалку? На проводку. Опа, опа, опа. У меня удочку долбит. О, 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 во. Тоже неплохо. Смотри, как он заглотил. Да, такая же херня. Удочку долбит. Все. Полгода сейчас утонул. Ты спиннинг взял вместо удочки? Не сильно, что сказал. Утонул вообще. А? Утонул вообще. Смотри, удочка вроде бы пассивная, да? Нет, нет, и это. Бывает и на старуху проруха. Пусть ловит в таком случае. Так. Блин, на балансир поймаем. Не, во, смотри, на балансир. На все полгода, да, можно? Да. На балансир.
Надо отцеплять отсюда хреновенько. Ну-ка. Да, сносит нас на середину, на речку уносит. Прям под лодкой, считай. Поклевка, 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 поклевка. Пока толкались, вот он. Окунь на малька. На удочку. Нет-нет, да работает. Так, здесь, походу, глубину надо поменьше сделать. Ну-ка. Не знаешь, на что ловить. Они, походу, раскиданы. Во-во-во. Сразу поклевка. Сейчас посмотрим, что это было. Походу, уже украл, наверное. Нет, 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 нет. Вот он. Смотри. Опа. Хороший. Хороший. Вон какой. Почти тот, который на ручье у нас был. А, скоро выпрыгивать начнут уже. Выпрыгивает, но... Доставай, Валер. Ой, Валера, говорю, Лех. О, второй выпрыгнул. Второе ведро доставай. А, мальки там, да? А, твое же еще есть ведро. Достань, а то по лодке подслани потом заскочат. Ну, почти ведерочко надергали, 20-ку. Маленький точно полный с горочкой будет, да? Енскадан. Но они поодиночке не стайные. Он вроде кушать хочет, но он там один, там один. Площадь большая. Мне кажется, сейчас вечерком еще поклюет, наверное. Что-то мне подсказывает. Где-то найдем стайку все-таки, наверное. Клевка на удочку. Вот она, вот она, вот она. Блин, только что хотел... Оставил удочку. Хотел взять спиннинг. Смотри, как заглатывает, блин, до жопы. Малька заглатывает до самой задницы. Так. Тоже, смотри, подросли, да, пока мы рыбачим здесь? Быстро растут на малях. Угу. Ох, крупного нашел. О, на крупного окуня. Ну-ка попробуем, может сразу возьмет. О, сразу. Нет. Нет, нет, нет. Крупного не смог проглотить. Опа. Во-во-во-во-во-во-во. Пойдет. С пивом потянет. Ну-ка. Может там стайка? Раз, два, три. И ты потянешь. Малек рулит. О, посмотри. Выскакивает. Убери, сейчас блесну берет. Лег. Ох ты, ох ты, ох ты. Видел? А? Одного тащу, второй за ним же бежит. Тут-то? Вон прям под лодкой. Под лодкой здесь? Здесь, что ли? Ну-ка. А, у меня... Сейчас хоп одного, этот за ним. У меня же не балансир, да? Сразу два, короче, друг за другом бегут. Значит, стайка подошла. Сейчас поглубже, наверное, чутка.
Что, сорвался? Ведро сразу. О, нет, там. Сзади. там. Ведро, что ли, упал. Я это... Как ковбой, блин. С двух рук. Опять сносит. Ну-ка. Справа спиннинг, слева удочка. Тащишь? Опа, опа, опа. Так, там поклевка у меня. Ну-ка, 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 ну-ка. На. Мелочь, походу. Был бы крупный, уже съел. Тебе удочка тебе не мешает твоя? Ну, что делать? Мешает, конечно. Так убери в сторону, пока не запутал. Сейчас я уберу вообще. Ты там на червя, да, ловишь? Нет, там малек. Все, малька уже поставил. Съели уже его. Вот сейчас только стоит поставить мне удочку, блин, и взять спиннинг. Обязательно будет поклевка. Но я поставлю. И хоть ты заклюйся потом, блин. Пока не вытащу на спиннинг, не подниму. О, пошел, блин. Давай, иди сюда. Опа. Смотри, малька схватила же оттуда, блин. Малек упал. Стоять. На место. Друзья, самое хреновое, когда хороший клев, вот такой вот, одного за одним, и садится батарея. Я пока менял батарею, у тебя слишком леска далеко выпущена. А я тут меняю батарею, все, ставим поплавочный бокс, чтобы не утопить камеру. И просто наслаждаемся. Леха, не запутай меня. Сказочным волшебным клевом окуня. Вон у нас красота пошел. Вот это уже новое ведро, уже почти половина. В общем, все прекрасно. Поехала вторая серия на новой батарейке. И нас еще и, наверное, сносит, да? Может, якорь скинем? Нет? Аккуратно спустить, чтобы не сносило. Пока здесь нашли стайку хорошую. Я даже уже не начал нацеплять малька, чтобы успеть поменять батарейку. Дохлого, живого, вот любого малька цепляешь и просто поплавок тонет сразу. Так, а тут я немножко запутался об свой же спиннинг. Блин, как все не вовремя, то... Как так-то я умудрился запутаться. Как все не вовремя. Все. Так. Иди пока в ту сторону. Так, на чем мы остановились? В общем, вот так вот, друзья. Цепляешь малька. И уже раздавил. Отпускаешь. Отпускаешь. И все, что ли? Да ладно.
может такого быть. Мы же далеко не уплыли. Нет, вот все правильно. Вот он, вот он, вот он, вот он. Вот он, кабан. И вытаскиваешь. Вот сейчас дохлого малька нацеплю. Закидываем. Ждем. Шевельнем. Поклевка. О, поклевочка. Красота, да? Вообще красота. Ну, то, что говорят, при подъеме воды рыба не клюет, немного ошибаются, наверное, да? Энцикадан, надо говорить. Енцикадан. Не забываем. Поплавок. Это тебе, Алексей, подарок ко дню рождения, к завтрашнему. Через часика 3-4 наступит 21 число. Прокопий Лун, день нашего села. И этот день родился у нас Алексей Федорович. В 86-м году, да? Я еще нянчил его. Было дело. Скажи, не помню, да? Ничего не помню. О, поклевка, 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 поклевка. Мама, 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 мама. На 6-метровку вообще классно выдергивать их. Так, что у нас дальше? Цепляем. Интересно, спиннинг у нас будет ловить? Смотри, по реке плывет песок. Это значит, вода прет. Погодка класс вообще. Поклевки радуют. А вчера такого не было. Вчера вода только начала, видать, прибывать. Вчера еле-еле царапал. О, пошел, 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 пошел. Ну. Вот так вот. Че? Отличный окунярики, че? Шалупонь. Сам ты шалупонь. Опа, опа, опа. Так. Встань, пожалуйста. Самый вкусный размер. О, пляшет как. Опа, опа, сейчас запутаешь еще. Выплюнул. А? Выплюнул, говорю. Ох, там, смотри, щука сыграла. Где Возле берега. Возле того берега. В траве самой. Что-то с давлением, видать, у них это благоприятно стало, да? Оживление такое заметное. Да, блядь. Так, ладно, оставляю, я хочу спиннинг покидать. В общем, как-то вот так. Хочу я спиннинг покидать. Я думаю, спиннинг... О, тоже по душе, видишь, вон. Тоже нормально. Тоже есть поклевка сразу с первого заброса. Вот так вот. Ох, мы сегодня замучаемся с тобой, Алексей Федорович. А у меня там поплавка нет. Рыбу чистить, наверное. Смотри, какой кабан. Настоячку, блин. Блин, что, плохо только не заглатывает потом, когда не подсекаешь. Малька до жопы. Малька до жопы.
просто, да? Надо подумать, сколько здесь этого окуня, да? Блин, из этого сачка. Так, насадили, забросили. Только не клюй, пожалуйста, сразу, а? Давай чуть попозже. Чтобы я пару раз хоть спиннинг закинуть успел. Все? Стоишь? Нормально. Все, давай. Постой. Паровоз. Не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза. Да какой там нахрен? Уже сидит, блин. Ох ты, хороший сидит. Хороший сидит. Опа. Не судьба мне сегодня на спиннинг порыбачить. Ну и так хорошо. Опа! На тебе! Ты слишком это отпустил. Так, ладно. Берем спиннинг. Бац, сейчас пойдет опять плясать. О, все, пошел плясать. Заглатывай, что теперь уже? Я уже закинул, не буду. Смотри, долбит, мелочь видать. Смотри, а песок по воде плывет, вода прет. Опа, ладно, пошел я тебе доставать. Бляха-муха. О, кабанелла. Не плачь. Красота. Вот это клевая рыбалка, да? Это вообще клевая рыбалка. Ваня, друг твой опять плеваться будет. Я, говорит, хотел, что, говорит, телевизор разбить, да? Ну, От 7 числа. А сегодня еще покруче, чем на 7 было, блин. Сегодня 2 удочки таскаем, блин. Че, клюет? Тут, кстати, глубоко. Во-во-во-во-во. Во-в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 о. Из глубины вытащишь, смотри, сколько у меня. Глубина 2 метра, да, где-то? И это еще не предел. Они там на глубине, походу, тусуются. Тусуются. И зря мы мальков сегодня черпанули. Попробуем еще спиннинг покидать. На удочку поигрались, побаловались, получили удовольствие. Теперь посмотрим иброхвост. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он. Мушка. Нет, вибрик. Красота. А начиналось так все робко, да? Здесь? Здесь, да. Чуть бы уже не ушли, блин. Первый заброс хотят и что-то поймать. Ну, одного, и потом так потихоньку, потихоньку. О, о. А потом все стало так красиво, как картина Репина. Что, походу, блин, еще одно ведро доставать, что ли? Да. М? Давай, пока дождя нет, Лех, это пересыпь туда, закрой крышкой, чтобы не прыгали в зеленую, покидаем еще. Прям с горкой. С горкой, да? Шикарно. 20-очка есть, ура. Блин, только что вот резину хапали, смотри, а балансир не хотят. Оп, есть? Нет, все-таки выцыганил одного. Ну, поменьше, немножко поменьше. Размер белого.
А что будет, если с балансиром проводку сделать? Ты смотри, а? Не то пальто. Вот зачем, сколько раз уже говорил, да, экспериментировать, когда начинает ловиться. Вот начинаешь такой херней страдать, блин. Вот, блин, поставь то, что на что ловилось, да? И лови ты, получай удовольствие. Нет. А, конечно, у меня вон запуталось было. Ну-ка еще попробую. Не хочет балансире, не надо. Поставим твистер и будем ловить рыбу. А не баловаться. Да? Давай. Так вот. Нам осталось тем более ловить уже. Сейчас тебе скажу сколько. Время без 4-9. Максимум полчаса. Так что за полчасика еще ведерочко набиваем и валим в избу. Я знаешь, что еще беспокоит, что мы не взяли, что я думал, не взяли. Спираль от комаров. Если в избе... Опа, хороший, да? О, красавчик. Чек. Если в избе там... Да? Там махом. Там просто рой без спирали будет. Опа, есть. Есть. Танцуют все. Тебе на удочку больше нравится? Нет, на спиннинг. Ну пока ловится. Примерно одинаково пока, вот то, что спиннинг, что удочка. Оп, есть. Просто тут пока этот насадишь этого малька. Ну да. Теряешь время. Вот видишь, я успел второго уже поймать. Ну-ка давай посчитаем специально. На что больше? Вот с нуля начинаем. Все, 0. Да, есть. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Раз. 1-1. Темнеть начинает, и на глазах темнеет. Смотри, вода прет и прет. Песок по воде плывет. Это все сухой песок затопляет. Туман на воде. Красотень. Комаров бы еще не было, да, вообще красиво было. Все, выпустили. Теперь он всем рассказал, что не наливают, не отпускают. О! Тащи это! Щука, большая щука. Ушла. Видел, да? Тебе что ли взяла? Нет? Нет. Полторашка как минимум, да, была? Друзья, видели? Нет? Тащи это, щука, большая щука, ушла. Главное, резко со стороны откуда-то бац. Но она это... При подъеме я хотел уже было перекидывать, и она просто краешком губы, видать, зацепилась вот так вот. Я вот так вот раз, и она как-то оттуда бац. Надеюсь, вы это видели. Так что тут не только бочка с окунем, тут еще и щуки пролетают. Друзья, тем временем у нас закипела вода от окуней. Окунь просто сходит с ума вон.
вода закипела, только что вон. Он просто начинает активно играть. Их там просто бочка, вон. Это твой? Там мой, да. И что-то, мне кажется, твое маленькое зеленое ведерочко что-то взял. Сейчас очень быстро наполнится. И скоро прыгать от нее будут. Ты реально думал, что столько поймаешь? Ну, честно говоря, нет, я думал меньше. А когда я взял 3 ведра 20-ки, ты подумал, дурачок? Да, я подумал, блядь. Не знаю, ничего не подумал. Это как доктор, когда первый раз со мной на рыбалку поехал, взял с собой только кан. Я ему говорю, а куда ты рыбу собираешься складывать? Он на меня так посмотрел, как на дурачка, действительно улыбается. Геннадий говорит, поймай хоть столько, говорит. Я говорю, ну-ну. В итоге поймали ведра 4, наверное, где-то, блин. Ну, я, как обычно, так же взял 3-4 ведра. Он такой, Геннадий, я тебе, если что, говорит, привезу ведра обратно. Смотри, он гнался прямо здесь за мной. Не за мной, а за этим. За иброхвостом. Они просто начинают вот это, кипеть вода. Мы с Ромкой такое видели как-то, правда, рано утром, где-то часа 3, наверное, на рассвете. Тоже надергали хорошо тогда. Сход. Это было начало июля, как сейчас помню, 3 июля. Потом пришла дружная веселая компания, и на этом у нас рыбалка закончилась. Есть. Ох ты, хороший, хороший. Хороший. Иди сюда, мой маленький. Иди сюда, мой хорошенький. Вот такой вот, вот такой, вот такой вот, вот такой. Красавелла. Подсолить да подкоптить, да? Вообще шикардос. В Сыктывкаре, наверное, в районе города нет такого клёва, да? Есть. Есть, есть. И такой же красавец. Лок, лок, лок. Тыла. Ого, еще лучше даже. Ну, красота. Чем не сказка, а? Мне кажется, мальков надо выливать уже, да? Пусть окуня это. Или наедятся, думаешь? Да фиг не знает. Что вылил? Просто сейчас твое зеленое ведро уже не влезет. Или пока еще лезет? А что сразу не сказал? Аккуратнее, сачок не порви. Опа! Вот тебе и щучка напоследок. Ну. А что ты сразу-то не сказал? Да я сначала думал этот, не до конца не мог понять, это что. Что за рыба? Ну да. Думал. Ты это, вещи-то не мочи мои. Ну это трешечка по-любому. Янцикадан. Вещи туда убрать, да? Да. Желательно. Блин, я тут, у меня все запуталось, борода. Распутываю, понимаешь ли, а он тут крокодила вытаскивает. Молодца, Алексей. Блин, а у меня вот стемнело, я уже не вижу нифига. И полнейшая борода. Вроде бы началось распутывать, сейчас. Но... Ух, какая, такая очень налоёная. Да ладно. Да. Что тогда с Валерой меньше было? 1,5 была. А? 1,5. А на фото вроде большая была. Сачок увидела сразу, да, сиганула, блин. Ну, стояла же вообще, да, не знаю.
Да, у меня жесткая борода вообще. Он уже с резиной. Пока отцеплял. В общем, потерял. О, смотри! Совсем такой же, как твой, да? Мы же когда отпустили того двоих уже, да? Это третий у нас. Ой, ой, иди гуляй. Сказали же, чтобы он позвал воспитательницу детского сада, которая на кухне работает. И все получилось. Так, в общем, начал уже темнеть. Время сколько? Начало темнеть. 10. Без 5:10, да. Темно. Пока еще поклевывает. Видимость, наверное, съемки будет уже не очень, в принципе. Как сегодня ловилось, вы уже все сами видели. Пока клюет, будем ловить. Но снимать, я так думаю, смысла уже нет. Вот у нас 20-очка полная. И 10-очка ведро. Пол ведра где-то у нас уже точно есть. В общем, еще немного покидаем до темноты. Потом поедем чистить рыбу. Включение сделаем короткое. Фонарик я сегодня взял. При подведении итогов. Сегодня была просто славная рыбалочка. Есть вот. И поклевки как бы продолжаются. Послабже, конечно, чем было часиков 9, да, наверное. Самое то. Но еще поклевки есть. Так что пока есть поклевки, мы еще половим. Второе ведро надо добить уже и потом посмотрим, что да как. Пока выключаемся. Рекламная пауза. Реклама, которой нет. Лето на севере. Так сопротивлялся, блин. И потом так спокойно. Так большой. Ну, а потом так спокойно дошел. Они там на свале, походу, тусуются. Ух ты, слышал, да? Ага. Что-то даже не похожее на рыбу было. Бобер, думаешь? Или медведь. Купаться вышел. Ну, что-то плеск такой мощный был. Так, тем временем рыбалка продолжается. И вот такие вот кабаны. Уже ночь на улице. Ну вот это точно 1 полкило, наверное, весит. О, здоровенный кабанелла. Так, все. Походу. Что, малько выливаем? Да, да. Несколько штук там даже живые. О, прикормка. Всё. Смотри, сколько мальков. Налетай, подешевело. Вон, можно сюда кидать. Теперь второе ведро уже почти полное. Вот это прикормочка, да? Сейчас представляешь, что здесь будет твориться, блин? Сейчас вода закипеть должна, по идее. Окуня с ума сойдут от счастья, блин. Но пока тишина. В общем, думали с Алексеем идти в избу, почистить рыбу, лечь спать. Какой сон, какие... Мы сейчас будем полночи только чистить. В общем, решили, что нам этого улова хватит. Пока ловится, покидаем и поедем домой сегодня. Избушки как-нибудь потом, когда ночи будут подлиннее, подлиннее, когда клевать будет похуже. Вот, есть поклевка, есть. Что-то там сверкнуло или мне показалось. Ну, пока клюет и пока что-то видно, ну, пожалуй, половим. Тем более вода прибыла, так что проехать сейчас будет
можно. Надеюсь, дорогу увидим обратную. Тем более, вот сейчас мальками прикормили, вон. Сейчас малька здесь, окуня должно быть, мама, не горюй. А заодно и проверим, до скольки будет ловиться. Не кончается синее море. Главное, подергается, а потом спокойно идет. Хотя вес неплохой, вон, опять задергался. Где ты? Я уже не вижу, где ты. Вот он. Максимально, походу, да? Уже больше, чем полтора, да? Да, он максимальный размер удовольствий. О, Янцкадан. В общем, кидаем третье ведро уже. Красота. Скоро Алексей Федоровича день рождения. Хороший подарок тебе на день рождения, да? Вообще классно. Еще и трофейную щучку поймал. Вообще довольно. Не ловил ни разу. Максимально, да? Кабана, да? Вообще классно. Все на ту ядовитую, да? Да, я все Видишь, яркая какая. А у меня вот чуть потемнее, у меня уже перестали поклевки по темноте. В принципе, тоже желтая, но видишь, чуть-чуть темнее как бы. И все, уже не то пальто. Сколько там по времени? 20 минут 11. 20 минут 11. Грубо говоря, клевать начало 8:30 хорошо, да, ну здесь? Красота. Оп, оп, вот и мне. Вот и мне. Вот и мне кабанчик подошел. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Вот. Красавцы. О, Шандыбан Янцкадан. Луна уже начинает это вставать. Этой лунной ночью мы таскали горбачей. Нравится мне все это. 22:47. Среда, 20 июля. Можно сказать, минут 15. Уже как совсем не клюет. Поклевки были все реже и практически перестало. Но по берегам щука плюхается. Месяц с ними. Месяц, полумесяц. Так, это старая луна получается, да? Стареющая. Стареющая, да, убывающая луна. Запомнить надо. Вот полнолуние, но только начала стареть луна. Вода. Подъем воды. По реке плывет сухой песок. Быстрый подъем воды и просто потрясающий клев. Просто сегодня получили огромное удовольствие. Заранее поздравлять не будем, но через час с копейками у Алексея день рождения. Так что оставаться в избе не будем. Поедем домой. Завтра у нас день села, 21 июля. Немножко отдохнем дома. И потом уже завтра отметим и день рождения у Алексея, и день села, и все такое остальное. Так, ну что, подводим итоги. Это у нас поштучно считать не будем, потому что мы это будем до утра считать. Мы хотели это все чистить, но это до утра придется чистить. Так, ну что, вот ведерочка 20-литровая, полная. Там 2 щуки, язей, пяток, наверное, да, где-то, наверное. Ну-ка и второй, высыпай зеленый сюда. Сколько будет вторая? Пол ведра. Грубо говоря, 30 литров. Я считаю, это вот такой вот суперский улов. Отличный подарок Алексею на день рождения. Удовольствие получил по полной, да. Поймал трофейную, еще рекордную щуку. Дома он взвесит ее и напишет в комментариях, сколько весила эта щука. Я скажу, что она 2800. Ты сколько скажешь? Я скажу 3. 3. Так что дома взвесит и напишет в комментариях, и мы увидим, сколько это будет. Ну, вот и все. Рыбалка как началась неожиданно, так и подошла к концу тоже неожиданно. Планы были отдохнуть в избушке, но
я вам скажу сразу, вот это будет далеко не отдых. На берегу с кучей комаров чистить такое огромное количество рыбы, это просто мы будем чистить до утра, ни хрена не отдохнем. В общем, хватит, хорошего понемножку. Поедем домой, да? Да, погнали потихонечку. Все, всем пока, всем до свидания, спасибо, что были с нами. Вместе веселее. И до новых встреч на канале Коми Рыбак. Всем пока. Помаши ручки. Будущие Всем именинники. пока.